Здравствуйте, дорогие друзья, всем привет, с вами, как всегда, Леха, Hardplay, и мы вот сегодня на ВК Play Live, ссылочка, кстати, есть внизу в описании, там тоже проходят ежедневные стримы, так же, как вот оповещение вот здесь, но вы все знаете, короче, сегодня «Мама в 16», второй сезон, третий выпуск, Ирина, Санкт-Петербург. Ну, тут все понятно, что вообще такое Ирина. Ирина, это, ну, это да, имя хорошее, но, как говорится, да. Все, смотрим, все ссылки найдете внизу в описании, поехали. О боже. Привет, меня зовут Ира, мне 16 лет, и я из города Санкт-Петербург. Я люблю свой город. Здесь столько классных мест для прогулок, но больше всего я обожаю Питер за самые крутые вечеринки. Какими наркотиками? Да, есть у нас одна вставочка с Питера. Очень хорошая, мне очень нравится, да. Мой один из любимых городов, если что. Угу. Я люблю Один ездить из по моих клубам любимых городов. и угорать всю ночь. Я пользуюсь популярностью парней. Я никогда не была обделена их вниманием. Мне Бля, на самом деле это очень двояко. Я пользуюсь популярностью у парней. Это, ну, такое, типа. Я бы этим, наверное, не особо бы хвалился. Особенно на всю СНГ пространство. Ну, такое, да. нравится с ними крутить. Ну и потом, собственно, отшивать. Родители постоянно выносят мозг из-за моих ночных тусовок. Мою маму зовут Наталья Юрьевна, ей 36 лет. Она работает кассиром в магазине и зарабатывает 40 тысяч рублей. Папа Анатолий Иванович, ему 40 лет. У него свой маленький бизнес по грузоперевозкам, который приносит около 100 тысяч в месяц. А что, Анатолий Иванович не может все это прервать? Нет, вот это вот, пользуясь популярностью. Мы на съемной квартире в Приморском районе. Понял. Когда я познакомился со своей женой, мне было 20 лет, а ей неполных 18. Страсть, любовь, вот и Ира появилась. Беда в том, что мой муж очень вспыльчивый. И поэтому, как мы с ним расписались, через год я с ним развелась. Пойдем на фотографии, где? Я альбом Понял. сожгла. Память. Такая... Напишите имя девочки в комментариях на ютубе, которая у вас, где бы то ни было, в школе, в институте, пользовалась популярностью. И давайте пожелаем им крепкого здоровья и успехов в жизни. Да, дай бог им, ребята, здоровья. память. А вот здесь я уже беременна. Да. Ради меня родители сошлись, и мы живем вместе. Но если мама смирилась с вспыльчивостью папы, то я не могу найти с ним общий язык. Прошу прощения. Папа меня не слышит и не понимает. Чего Да, у тебя во- такой бардак здесь? Только сидишь в телефоне. Давай бросай телефон, давай начинай убираться. Что за блатхата? Время уже 12 часов. Положила телефон, пошла убираться быстро. Я ненавижу, когда на меня орут. И из-за этого, наверное, выстраивают. Нежное поколение. Как я его люблю. Ой, боже. А ты... Вот... Что? Что ты пришел с работы, ты сказал убраться в этом непробудном сраче. Ты сказал мне, своей женщине-жене, там, подруге, что я должна готовить еду. Ты абьюзер. Пошел на... Да, все, давай. Все. Я тебе ничего не должна, но ты, сучара, должен мне по гроб жизни просто за то, что я с тобой. Да. Да, да, да. Вот такая я. Аж плюнул. Да, очень, очень. Вот прям вот это очень важно. Да, очень, да. И не кричи на меня. Вот эта проблема, то, что я с ним плохо в коннект вхожу. В коннект входишь. Это в Да, тебя, как в розетку, в коннект входят. Ладно, это слишком было. Иногда ору на нее. Постоянно сидит в телефоне. Свинюшник разводит. Свинюшник. По-другому никак, а как по-другому воспитать? После окончания школы родители заставили меня поступить в университет Петра Великого, где для выпускников 9 класса есть программа «Туризм и гостиничное дело». Но мне не нравится там учиться. Ну, конечно. Месяц назад я окончила курсы мастера маникюра. О. Тренируюсь на своей лучшей подруге Вике и хочу развиваться в этом направлении. Я, кстати, тоже тренируюсь на... Ты явно меньше заработаешь, чем на туризме. Мне не нравится туризм. Мне нравится эта профессия, потому что у Да, туризм сейчас вообще не прибыльный. хорошая заработная Да. плата. И можно воплощать всякие разные идеи на ногтях. Согласен.
также мне нравится в этой профессии свободный график. Будет хватать времени и на клиентов, и на тусовки, и на друзей. А главное, на него. На него. Моего парня Плюс штраф. Недавно видел в Москве или где? На 100 тысяч выписали штраф. 3 ребенка ехал на самокате. Кто-то сфоткал. Кукан. Потом, да, родители по 33, 33, 33, да. Поехали. Покатались, зовут ребята. Арсений. Арсений, Ему о боже. Еще одно имя. Пограничное, конечно. 18 лет. Мы учились в одном классе. Он перевелся в мою школу год назад. Вот оно, лицо. Вот что можно ожидать. Вот я еще раз говорю, я обращаюсь как к актерам. Мне личности здесь не интересно, потому что это все актеры. Если мы смотрим видео, это актеры. Скажите мне, пожалуйста, вот что можно ожидать вот от этого вот лица? Все, тут все понятно. Когда я только зашел в класс и посмотрел на нее и понял, что это моя. Что? Еще раз. Школу год назад. Когда я только зашел в класс и посмотрел на нее и понял, что это моя. Да, короче, это как во втором выпуске. Это когда вот так вот губы не шевелятся, ты как бы говоришь, типа, но не как будто не говоришь. То есть ты как бы да, но как бы нет. Такой, знаешь, чисто невнятный парень. Такой он. Как бы такой он. Много такой. Да. Такой, знаешь, невнятный. Просто такой он особенный. Сначала мы просто дружили. Сеня провожал меня со школы до дома. Он мне дарил цветочки, шоколадки всякие, мороженки. Я за ней ухаживал, не знаю, на месяц, полтора-два. А потом резко и исчез, перестал инициативу давать ей. Что с ним? Вы не можете сказать, что с Арсением? Арсений на превью у нас пойдет. Это он. Это, я говорю, это оно. Это вот то, как я люблю вот это. Вот это вот лицо вот это. И слюна капает. И все, потом она прибежала, я понял, что это мой человек. Мой человек. Я воздержусь от комментариев. До Сени Но очень хочется пошутить. у меня не было Про член, серьезных отношений. которым также стучат Только по ее лбу. ухажеры, которых мне нравилось часто менять. Но с Сеней все совсем по-другому. Он надежный. Синий. Что? Вы можете слова выговаривать? Что? Которых мне нравилось часто менять. Так. Но с Сеней все совсем Синий. Что? Какой синий? Мандарин, какой синий? Арсений! Твою мать. по-другому. Он надежный, он честный. И вообще мне с ним очень легко. Ах. Я втрескалась по уши. Хоть у нас с Сеней все серьезно, мои Сеня. родители о нем не знают. Сеня. Он приходит ко мне в гости, когда мама и папа на работе. Я их пока не знакомлю, потому что боюсь реакции родителей на то, что Сеня из детского дома. Чё такого? Ни слова бы никогда не сказал. И что? Допустим, мне там старший или младший приведет, там скажет, вот там девочка там из детского дома. И что? Главное, какой человек. Какая разница там? Не-не-не, так не работает. Прикольно, смотри, какое у тебя тут лицо. А ты что такой серьезно? Переживаю. С красивой женщиной такой фотографировался только что. С кем? Арсений не любит рассказывать. Так, одну секунду. Что-то мне подсказывает. Подождите. Что-то мне подсказывает, что Арсений у нас очень любит. Да. Давайте поподробнее посмотрим. Да. Возможно, это не такой уж и плохой парень. О своих родителях. Я знаю только, что его маму зовут Олеся Юрьевна, ей 37 лет, а Все, неважно, про папу уберите, пожалуйста, вот это вот. Как еще раз там? папу Виталий Петрович, Да неважно. ему 43. Родители 54. расстались, когда Сене было 12. После развода с мамой папа с новой семьей уехал в город Мурманск. Арсений с ним Уважение. не общается. Когда В смысле, не то, что расстались, то, что в Мурманск. папа ушел от нас,
Мама начала выпивать, там, с работы завязала. Ну, и там стандарт. Хахали ее, помогали. Я понимаю, то, что эта мать, какая она либо не была, но все равно. Там реально ужас был. Был случай, то, что она не впускала домой, я ночевал у друга. Я у него жил. Мне на тот момент было 11 лет. Ну, вот это вот очень грустно. Из-за того, что мама пила и не следила за Сеней, он в 14 лет оказался в детском доме. Лишили. Я ехал туда, я думал, ну все, у меня там в голове там тюрьма, вообще ничего. Вообще выходить никуда нельзя. Заехал в рай, потому что там лучше жить, чем дома. И детский дом меня спас. Я отучился. И в спорт начал общаться со всеми. В семью попал, их, ну, как сказать бы. Мама все это время ни разу не приходила. За 2 года я к ней приезжал раза 3. У нас отношения не наладились, потому что она выбросила образ жизни. Я этот образ жизни ненавижу и не одобряю. Так, одну секундочку, забыл лайк поставить. Ты, кстати, тоже забываешь. Я ссылочку оставил на маму 16. Можете перейти подписаться, да. Лучше, конечно. Но не забывайте и на наш канал, если ждете новых выпусков. Да. В этом году Сеня выпустился из детдома. Ставлю ставку на то, что это... Водородом! Нет! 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 И сейчас живет Проверяй. у лучшего друга Артура, которому Лучшего государство уже выдало квартиру, а Арсений пока в очереди на свое жилье. После школы Сеня никуда не поступил. Иногда выходит на подработки курьером, а остальное время тусуется с друзьями. Погнали в сауну, пацаны. В какую сауну? Прекрати. Я думаю, что это работает. Спортиком занимается. Что? Пацаны, я в запас. А что? Я сырый. Каблук. Да, ты Хорош. Молодец. гонишь, что ли? Ты меня сейчас променяешь на какую-то бабу, правильно? Не бабу, а мою женщину. Подожди, тебя, нас. Да не, погнали. Я оплачу. Давайте. Я первый Я пошел. бы улучшил тебе мнение. В натуре, Сень, ну что ты кыри? Не-не-не-не-не, это уже... Пацан молодец. Пацан со своим мнением, ну, понятно, что это там сценарий, но со своим мнением это не каблук. Он, типа, ни на бабки, ни на что не подкинулся. Он сказал, что я сегодня вот так. Он так решил, ему навязать что-то, ну, типа, не вариант. Так что правильно сделал. Он захотел вот так, он так вот сделал. А то, что там кинул, бросил пацанов, что за бред? Есть личная жизнь, есть там, когда там кайфуешь, ходишь, там отдыхаешь. Да не, вы что гоните? Я отношусь не очень, потому Не как Данкин, конечно. что Сеня из-за нее нас кидает постоянно. Да не, Несмотря это вот на то, эту что мы фигню с ним никогда там не уже ведитесь. Очень много времени. Всегда разделяйте. Есть с пацанами дружба, общение, есть личная жизнь. Личную жизнь не надо там никогда там, а что ты кинул, бросил, там не в теме, в теме. Одно дело, если ты каблучара, да, там это одно. Там чисто такое, это дорогая, можно, да, это другое. А когда ты просто сам захотел, нет, я сегодня со своей женщиной, все. Времени вместе. Давай сфоткаю на своем рабочем месте. И как я сяду? Сейчас все решим, не переживай. Ни хрена себе, что, самокат? Первые месяцы Сени я чувствовала себя самой счастливой от его внимания и заботы. Но со временем мне надоело гулять с ним самокат. за ручку. Я соскучилась по тусовкам. А у Сени на кафе и на клубы вечно нет денег. Тебе там еще долго ждать? Минут 20. Куда сходим? На улицу. И что мы на улице делать будем? Гулять. Опять? Можно на работу пойти. Тоже курьером. Я девчонкам всегда, например, когда мне привозят заказ, я чаевых накидываю. Хотя и пацанам тоже накидываю, если не где-то не втыкают и заказ вовремя привозят. Кто раньше привозит, я всегда еще сверху дам. Погоду видел? Дождь. У нас есть зонт. И что? А смысла волосы упрямляла? Но Смысла если ты не красилась? хочешь, то Что за сучара? Я бы, кстати, погулял под дождем. С зонтиком, там все дела. можем посидеть, фильм посмотреть. Мы только и делаем, что фильм смотрим, гуляем, фильм смотрим, гуляем. Я хочу в кафе, я Можно просто работать 24/7. хочу в кино, я хочу в клуб, наконец-таки. Открылся новый клуб, все ходили, кроме меня. Знаешь, там один коктейль по 1000 рублей стоит. И что? Кока! Где вы? Когда сценарий... Откуда такие ценники? Что? Что это за... Что? А где вы их находите? Сейчас, мне кажется, уже не то время. Алло! Сейчас везде все цены вообще... Я не знаю, может, какие-то есть, конечно, какие-то там это...
там закрытые клубы, там все дела. Какие коктейль 1000 рублей, вы что, гоните, что ли? Хорош. Ну, у меня нет возможности, чтобы Ну, туда... я имею в виду, молодняк явно не ходит там в какие-то элитные заведения. Открылся новый клуб, там, коктейль 1000 рублей. Ну, не ходи, где 1000 рублей. Пойди там, где дешевле, где ты можешь потянуть. Что за... пойти. Ну, тебе-то это легко говорить, потому что ты можешь родителей попросить, а мне никто не даст. Мне поэтому надо рассчитывать всегда на папу и просить у него деньги. Иди заработай. В чем Да ты просто... проблема? Я же пытаюсь, подрабатываю. На нормальную работу устройся. Ты знаешь, сколько курьер может зарабатывать, если он вкалывает? Мне тут ребята, кстати, привет всем огромный, кто курьерами работает, сказали, сколько можно получать. Там, мама, не горюй. Я серьезно, ну, конечно, работа тяжелейшая. Это бегать, прыгать, там, дождь, грязь и так далее. Я хочу, чтобы мы вместе проводили время, а не сидели на диване один и тот же день. Подружка с ним пишет. Психуй еще. Мне неприятно, потому что Какая она мерзкая. она должна Вообще понимать, просто. то, что мои трудности в моих подработках, то, что она Прям знает, мерзкая сколько я прям реально. получаю, и ей наплевать, и главное себе отдохнуть. Не, у меня к пацану прям мнение изменилось. Я серьезно говорю, прям, ну, парняга такой. Я не знаю, что там дальше будет по серии, но пацан ровный. Я без ничего останусь. Мы сильно поругались. Но Сене придется поменять образ жизни и устроиться на работу, ведь я жду ребенка. Все. Сеня не настаивал на сексе. Мы хотели растянуть вот этот, грубо говоря, цветочно-букетный период. Первый секс у нас случился спустя 5 месяцев отношений. Мы пришли ко мне домой. Мы покушали. Полез он. Ну и что, мы первый раз и попробовали. Сеня ни в какую не хотел пользоваться презервативами. Я думаю, что у меня реакция очень хорошая и успеваю. И денег жалко, и так их нет. Теперь их Сеня вообще не будет. Никогда. Еще на презервативы каждый раз покупать. О возможности забеременеть я не думала. С мамой мы это не обсуждали. На интимные темы я Сеня могу падает говорить в моих только глазах. с моей подругой Викой. О! Вы там все хоть Подруга! предохраняетесь? Нет. Что у вас в хате происходит? Что такое в квартирах? Что это? Что это за блат хаты? Вы точно девочки? А когда у тебя были последний Что раз месячные? это? А я не слежу за ними. У тебя вообще голова не на месте. Ну реально. Это Я бы на что? твоем месте, ну, сходила бы, сделала тест. Не знаю, я боюсь. На твоем Чего месте? ты боишься? А вдруг я беременна? Пойдем сходим и узнаем об этом. Она с таким рвением гонит меня за тестом, мне не по себе. То, что Ира не предохраняется, это просто ужас, на самом деле. Я бы так Фуфлик! никогда не поступила, потому что, а вдруг дети... В то! Фуфлик! Вот, пожалуйста. Осуждаю сам себя, ладно. появятся Очень мило. в таком возрасте. Мы купили тест в ближайшей аптеке и вернулись к Вике. Ну что? Ну Не что? знаю. Что? Я не смотрела. Зовет. Стой, давай Я включи. боюсь. Давай на память. Патрик. Боюсь. Раз, Два. два, три. Моя первая мысль, что делать дальше. У меня сердце в пятке, у меня в глазах темнеет, я офигеваю от результата. Я совсем не ожидала, что это может случиться со мной. Хоть мы в очередной ссоре, я решила позвонить Арсению. Все-таки он отец ребенка. Мне кажется, надо все сказать. Я беременна. Ты что, шутишь, что ли? Угораешь надо мной? Я беременна, я тебе серьезно. Я так рано не планировал. Я всегда рядом, все будет хорошо. Ну, Ай, боже. Я в этот момент не Без поверил, что она платных, беременна. без прав. Потому что мы в ссоре, и Па! я думал, что она хочет, чтобы я опять пришел Тихо! извинился перед ней. Но при этом я ей взаимно пошутил, сказал, что я не хочу быть молодым Кто? отцом. В трайк. Хотел ее больше позлить. Я офигела от Фристайл. реакции Сени. В Тихо. мои планы тоже не входил ребенок. Как я буду одна совсем справляться? Как же моя учеба, работа, мечты? я боюсь говорить родителям о своей беременности, особенно папе, потому что для них главное образование, чтобы я получила. Мне надо с тобой поговорить.
И чё? Я беременна. Ты издеваешься? Скалкой. А ты откуда знаешь, что ты беременна? Я сделала тест. И от кого, интересно, это? Сеня. Со школы моей. В одном А классе. почему я его не знаю? Он недавно перешел. Значит, ты херовая мать, если ты не знаешь, что у тебя 5 месяцев встречаются... Он из Да. детдома. Еще и с дедом вообще отлично. Вот за это тебе вообще Как вы дизлайк. дальше жить думаете? Что? Что? Не Почему знаю. нет? Сеня устроился на работу. Я пока ногти буду делать. Какие ногти? У тебя учеба. Академ возьму. Теперь как мне сказать папе? О, Ты боже. же знаешь, как он реагирует? Я знаю. Е- Поэтому я его Конченая же! просила. Ну, значит, что сейчас идем к врачу, узнаем, какой срок. И дальше будем думать уже. Хорошо. Я считаю, что она свою жизнь всю напрочь испортила. Сегодня запись на УЗИ уже закрылась, и мама записала меня на прием на завтра. Надо в Питер съездить. Надо сгонять Мы в с Питер. мамой идем на УЗИ, чтобы точно подтвердить мою беременность и узнать срок. Ну, здесь уже малыш. Ну, здесь уже матка в тонусе, конечно. Да. Большой срок уже, 12 недель. На резинке у людей 300 рублей нет? Нет. Нет. Очень дорого. Очень дорого. Вот ребенку одну банку кашки купить за черти пойми какие деньги. Вот это да. По размеру малыша, да? Молодец. Активный, хороший малыш. Вот такой вот малыш. Это продольный срез. Вот здесь тазовый конец, головка. Сколько вам полных лет? 16. 16 лет. Ну и беременность первая, я так понимаю. Ни токсикоза, ни рвоты, живота нету. У меня просто не было месячных. Врач сразу провел мне первый скрининг, положенный на этом сроке. Главное, что я вижу, что ребенок здоровенький, все хорошо. Поэтому я очень рада. Сейчас понесет. Смотри. Что это такое? Папе дайте поесть. Батя пришел. На, смотри. И? Что, ты беременна? Если бы. В смысле, если бы? Это Ирка на УЗИ. Нашу Ире, что ли? Соседки! Нет, Ты соседи. дурак, что ли? Конечно, наши. Ты че? 3 месяца. Уже 3 месяца Твою мать, каждый вопрос будешь переспрашивать. Ты че? ребенок беременный, я об этом не знал. Ты куда смотришь? Ты можешь Ира! успокоиться? А как можно такое успокоиться? Ира, иди сюда. Ну чё, рассказывай. Кто отец у нас? Сеня, Какой еще Сеня? мой одноклассник. Куда смотрели? Встречал. А ты куда смотрела? Я так переживаю, такой накал страстей, что аж супу горохового захотелось, да. Приятного всем аппетита, я вместе с вами покушаю, ребята, извините, сейчас марафоны. Марафоны сейчас идут очень серьезные, жесткие марафоны, да, так что, чтоб марафонилось лучше, да, то вот лучше это, да. Кстати, заходите тоже там, да, вот эти стримы, оповещения, я вам... Работаешь, они тут что хотят делают. И что сейчас будем делать? Где это дление? Кто родители? Что за семья вообще? Он из дома. Вообще, ну просто, вообще, чтобы завтра это у меня был, завтра будем разговаривать по-мужски. По-мужски. Да. Да, Калася уже я вижу. В этот момент мне стало Сеню жалко, Очень потому что я родитель. знаю, какой у меня муж. Он очень Какой? злой, Что он сделает? очень Что? вспыльчивый, Да? поэтому мало Алло? не покажется. Курица Это старая полиция? не доглядела, ни профессии у ребенка не будет, ничего. Настала взрослая жизнь у нее. Приятного аппетита, ребят, кто Я кушает. позвонила Напишите, Арсению, но он что не прямо ответил. сейчас кушаете, Я отправила напишите. ему сообщение, что родители хотят с ним познакомиться. Напишите, И что скинула кушаете видео в комментариях. Когда я Прям увидел вот УЗИ, там это сердце стукнуло, у меня прям в себя схватило, такой, нифига себе, реально беременна. Позвонил воспитателю, только единственному к этому воспитателю я доверию. Я знаю, то, что он никому это не расскажет и только поможет в этих ситуациях. Добрый вечер, Сергей Валентинович. Да, Сень, привет. Как дела? Как поживаешь? Да вот, я хотел вам рассказать то, что... Помните, я вот вам рассказывал про Ирину? То, что я там с ней вместе был, да. И вот, и... Получилась такая ситуация, то, что она забеременела, ее родители хотят со мной познакомиться, и я не знаю, что в данной ситуации делать.
На самом деле, как бы ты уже парень не маленький, да, и ну, пора бы, наверное, отвечать за свои поступки. И ты можешь обвести, кстати, семью, если ты говоришь, что она хочет познакомиться, чтобы ты познакомился с родителями, так как у тебя, ну, был жизненный опыт плохой. Ну и смотри, как ее родители могут стать для тебя тоже родителями. Поэтому действуй, знакомься. Поздно вечером позвонил Достойно. Арсений и сказал, что готов встретиться с моими родителями. Здравствуйте. Приветствую. Арсений. Анатолий, Арсений. присаживайся. Спасибо большое. Ну что, Арсений, рассказывай, чем занимаюсь? Я на данный момент спортом. Я подрабатываю, доставки развожу. Хватает денег? На жизнь, ну, в принципе, да. Презерватива не хватило, да? Не хватило. Скоро у тебя еще ребенок родится. Что собираешься вообще делать? Ну На вот. меня все повесить? Да нет, мне вот государство даст квартиру. Вот мы с Ирой туда поедем, будем жить вместе. Ну, а что у тебя за семья? Расскажи хотя бы немножко о себе. Родители. Я из детского дома. Мама с папой решили родительский прав, и не хочу это обсуждать. Чем дальше собираешься заниматься? Учиться, работать? Ну, работать Не, и пацан совмещать с нормальный. учебой. Вот Хорош. ты подрабатываешь, и сколько ты зарабатываешь? Нормальный 1000 рублей парняга. в день. И то ты не каждый день работаешь. Ну, тем более. Сколько ты в месяц у тебя получается? Ну, там Умножь последний, свою 12, 1000 на 15, 30. Плюс-минус. А подгузники? Ну, только если. Ира, а ты что жуешь, молчишь? Ничего мне сказать. Что ты счастлива, любишь его, нет? И что, можем, зачем принимать человека вообще в дом? Люблю его, просто то, что не работает нормально, вот это меня смущает. Ну что, Арсений, даешь слово, что работу нормальную найдешь, выучишься, что не обидишь дочь, своего будущего ребенка. Даю слово. Я дал слово, даже пожал руку. Я обязательно эти слова сдержу, потому что я считаю себя мужиком и смогу это сделать. И я хочу стать частью этой семьи. Мне показалось, он говорит искренне. Не прячется, не сливается, пришел познакомиться. Вообще он никуда не бегает. С семьей. Ну и что, и батя нормально все дал. Чего? А это-то не хочет пойти, нет, поработать немножко, нет? После того, как Сеня познакомился с моими родителями и пообещал папе взяться за голову, мы с ним стали больше времени проводить вместе. Дай мне. Вика, доброе утро, солнышко, зайка. Кто это? Да Это Вика Вика. бывшая. Что ты с бывшими общаешься? Не общайся, она мне пишет, я не отвечаю, Дай и посмотреть. динамлю. Дай посмотреть. Нет, не дам. Ну раз ты не пишешь, дай посмотреть. Я не хочу тебе давать телефон. Телефон мне Я дай. тебе сказал, не дам. Всё, отстань Телефон меня. дай мне. Не беси меня. Ребят, чтобы вот этой дичью не заниматься, нужно просто пойти всем работать. Я же говорю еще раз. Все заняты будут, все пользу будут приносить. Очень хорошая вещь, говорят, помогает. Ты меня бесишь. Ты меня бесишь. Нет, ты. Все, угомонись. Сиди в телевизоре своем. Ты адекватный? С моей стороны в переписке вообще ничего не было. Я просто не хотел Ире показывать, потому что Вика мне писала такие слова, то, что Ире не надо было смотреть. Она беременна, Ира. Я не хотел, чтобы у нее были нервы, еще у нее что-нибудь в голове там бахнет, еще что-то мне наговорит. У нас только все наладилось. Родители приняли новость о ребенке, а он вместо того, чтобы больше работать, мутит с бывшей. Я эту Вику немного знаю по общей тусовке, но я и подумать не могла, что они с Синей до сих пор общаются. Измены прощать я не собираюсь. Друзья, Несколько дней Сеня Это потрясающе. обрывает мне телефон, но я не отвечаю. Настроения нет. Я Хорошая продолжаю ходить на пары, чтобы хоть как-то отвлечься. Стой. Э, Привет. Я бы хотел перед тобой извиниться за то, что вот мне Вика написала. Он реально Всё было в мужичок прошлом. мелкий. Я очень Красавчик. вспылился, психанул, ушел, неправильно поступил, ничего не сказал. И вот могу тебе даже показать, то, что у меня с ней вообще ничего нету. Вот переписки, в черном списке она у меня уже. Вот, извини меня, пожалуйста, больше такого вообще не повторится. Вики точно больше не будет? Больше не будет никого. И никто меня не... Я хочу сказать, вот до этой минуты видеоролика он себя ведет, как, наверное, не велся вообще ни один тип вообще, я не знаю, и в первом, и во втором сезоне. И вот кто говорит за детдом, вот. Вот. Так что не надо тут гнать. Во.
не нужен, кроме тебя. Обещаешь? Обещаю. Ладно. Я специально игнорировала Сеню, чтобы посмотреть на его поступки. Он мою проверку прошел, показал, что Вика исчез. Меня это сильно обрадовало. Я рад, что Ира меня поняла с первого раза. То, что там реально вообще ничего не было. То, что осталось в прошлом, она остается в прошлом. После нашей встречи я поехала домой спать, потому что в последнее время меня мучает сонливость. Надеюсь, что Сеня не ровный соврал, парень, и нормально, Вика пацаны, навсегда чё? ушла из нашей жизни. Как с Ирой? Что ни день тут. Я постоянно. Ты уверен, что она тебе нужна вообще? Ну, Ира... Никогда не обсуждайте личную жизнь с кем-либо. Она называется личная жизнь. Ваша личная, понимаете? Счастье любит тишину. Вынесли ссор из избы, что-то кому-то пожаловались, вам на уши подсели. Больше нет у вас личной жизни. Помните это? Никогда. Ира уже беременна. Отвечаешь. Серьезно говорю. Что делать будешь? Очко твое ставлю, говорит. Воспитывать. Че, и какой срок? 14 неделя. Ну, месяца 3 примерно. Вы же тогда даже не общались. Может, вообще ребенок не от тебя? Ну да, ты прав. Может, она меня заговорила вообще. И что мне теперь делать? Я, честно, не знаю, папаня. Надо будет, наверное, к ней прийти и поговорить насчет этой темы с ней. Ну, я думаю, да, надо все-таки. То, о чем Ну я да. говорил. Ну, я считаю, что Сене надо сливаться. И на тот момент они даже не общались. А Ира, она такая, она, ну, она любит Конченая. погулять. Когда она мне сказала, то, что она Я не удивлюсь, если этот друг ее тарабанил. Вообще не удивлюсь. Даже вот ни на секунду. беременна, я вообще был потерян, даже вообще не собирался ничего считать. С Артуром поговорили. Он мне напомнил то, что тогда были в ссоре с Ирой, когда она забеременела. Она тогда по клубам ходила, и я не знаю, что делать. У меня начался второй триместр беременности, и за это время меня ни разу не тошнило. Я прочитала, что токсикоз обычно бывает в первом триместре, так что, видимо, он прошел мимо меня. Но я стала часто уставать. Несмотря на то, что животик совсем маленький, у меня болит спина, и я постоянно хочу лежать и спать. Как дела-то у тебя? Такое себе. На паре уснула. Плохо чувствуешь себя? Очень сонливость, усталость. Да Работа. толку от такой учебы не будет, поэтому берем академку. Хорошо. Я решила взять дочке академический отпуск, потому что ей тяжело очень. А я считаю, что здоровье ребенка важней. Я немножко схитрила. Мне нравится коллектив, институт, профессия. И моя беременность, кстати. Вопросы. Вот теперь свобода. Я рада, что мама меня поддерживает, но вот папа, я думаю, будет в бешенстве. Мы решили академотпуск взять. Это что ж за академия? Это просто она немножко попозже будет учиться. Сейчас ей тяжело. Всю жизнь об этом мечтал, чтобы ребенок бросил институт. Она нагуляла, принесла в подолке, и сейчас институт бросили, все бросили, да? Вообще, молодцы, красавицы. Хватит нервничать. Ну вы же это, я вижу, доигрались. Вот, пожинай сейчас плоды. Я против, чтобы Ира учебу бросала. Потому что Ой! человек должен учиться в ее возрасте. Всё И правильно. профессию должен иметь. Чтобы ребенок был самостоятельный и не сидел на шее у папы. У нас девки спокойно ходили в институте. Не надо мне рассказывать. Нормально ходили беременные. Там им где-то на сессии какую-то небольшую скидочку сделали. Причем я учился не в какой-то шараге. Извини меня, это университет вообще-то. О, да. Если что. И нормально. Все по-человечьи пошли навстречу. И одна родила, и вторая, и ничего. И отучились девки, и нормальную профессию получили. Так что не надо нам тут это. Вот это вот, все. Не пойду я. И не пойду. Пока Сеня на работе, я пошла подавать документы на академический отпуск, а вечером мы договорились встретиться. Это что опоздал? С Артуром. Вот, ребят, никогда не ищите причины деградировать. Что бы ни случилось, как только вы бросили работу, учебу, после этого всегда все приключения начинаются. Вот кто молодые ребята, услышьте меня. Сам такой же был, сам же через это все прошел в свое время. Все эти драки, вся вот эта вот дичь, вот это вот клубы, все остальное начинается, когда ты ни хера ничем не занимаешься.
Пацаны, спорт, турнички, нету денег, если на спортзал, работа какая-то, подработка, всегда должна быть у вас. Все, это 100%. Так что давайте там голову не делайте. Ходишь, деньги все клянчишь, зараза такая. Я знаю все. Общался. В смысле, ты с Артуром общался, если ты работать должен? Ну, отдохнуть тоже надо. А чего ты отдыхаешь? Ты через день ходишь. И что? У меня нету денег, я прошу у папы. Мне нужны деньги, я прошу у папы, не у тебя. Я просто хочу отдохнуть. Я бы нахер послал 100%. 16 лет я никому денег никаких давать не буду. Подгон на что-то, если работает и не хватает. Не вопрос. Правильно? Правильно. Там, я не знаю, там, экипировку, там, вот, допустим, мне старшему, да, новую купить, там, чтоб на соревнования, да, там, пошел еще что-то, там, просто цинкани. Все. Человек старается, все, всегда поддержим. А когда, алло, папа, дай денег, мы в клуб идем. На, и прикури просто, раскумарься, дружочек. Ничего у тебя не получится. Скоро будет ребенок. Ты неадекватный? Адекватный? Нам нужны деньги, чтобы купить кроватку, коляску, одежду. Все для рода. Ты понимаешь всю ответственность, которая у тебя будет? Ой, все, давай. Давай. Нет, потому что он не работает. Вот если раньше у нее не хватало денег на коктейль, сводить меня куда-то в кафешку, в кино, это ладно, мы прожили, то сейчас у нас появится ребенок, нужны большие деньги на обустройку комнаты, еще на что-то. Он просто создавай взвод. Неответственный человек, которому нужно только посидеть с друзьями, выпить пиво и все, и пойти дальше. У меня и так мысли, потому что это, наверное, не мой ребенок. Она мне еще что-то начала мозги выносить насчет денег, вот это все. Я развернулся и пошел домой, позвал друзей. Самое обидное, что Сеня не только не понимает свою ответственность, но и подставляет меня перед родителями. И Руся, где Арсений? Что он давно не приходит к нам. Зятек работу нашел. Папа, какая там работа? Я не сомневался. Я в его годы ходил под работу. На бабе шпалы гнул. Да. Да. Я там, да. Ох. Я, говорит, вам сейчас расскажу историю, да. Зарабатывать грузчиком. А сейчас что изменилось? Он мужик или нет? Я не хотела сидеть дома, чтобы родители меня не задалбливали никакими вопросами. Я позвонила Вике, и мы пошли с ней в кафе. Но спокойно поболтать с подругой не получилось. И все по норам. У меня появилось плохое предчувствие. Я стала звонить Сене, но он не отвечает. И я набрала его друга Артура. Что с работой решаем? С работой? Не знаю, я думаю, короче, бизнес замутить. Алло. Обычно после этих слов следующий кадр знаете какой? Ну, пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло. Да. Сеня с тобой? Да. А он не может сейчас говорить, он занят. Ты сегодня секси. Быстро. До инфузории туфельки. Улетел. Скажи, он с Викой? Да. Вот же Хорошие друзья. Молодцы. Белая темка, говорит, да. На 10 заехали все. Кто звонил-то? Ира звонил, по поводу Сени спрашивала. Что, на ему не позвонил? Ты у меня спрашиваешь? Я что, с Ирой, что ли, общаюсь много? Вообще сначала не понял, она мне звонит. Потом ставит меня в ступор, задают какие-то вопросы в плане... Ну ты конченый, братик. Я бы с тобой в разведку не пошел. Сеня. Ну а что я должен был отвечать? Они постоянно то ссорятся, то мерятся. Они мне если честно. Взял бы и сказал, разбирайся сами. Звони ему, я не знаю, где он, все. Или там не знаю, а там... возьми там, до него дозвонись, сами вопросы свои решайте. Сень, тебе Ира звонила. Я сказал, что ты с другой бабой. Сеня с Викой. Да, ну... Верусь, все будет хорошо. На дрочка пошла. Я очень расстроена, что он со мной так поступил. Я не знаю, что мне делать, но знаю только одно, что я не хочу его ни видеть, ни слышать. И об этом я написала ему в сообщениях. Как дела? Все хорошо. Вич. Что без настроения? Маме надо рассказать с папой. Поехали. Все хорошо. Что случилось? Арсений опять обидел? Нет, не Сеня. Ну ты вообще никакая. Все хорошо. Я не готова делиться чем-то с родителями и выслушать очередные «а я тебя предупреждала».
Я вижу то, что у меня много пропущенных, вижу сообщения, то, что я не хочу тебя больше видеть. Скоро у тебя от бати будет пропущенный. Кстати, Ну, обоснованно. естественно, я пошел к ней домой разбираться. Тем же вечером от Сени пришло сообщение, что он хочет поговорить. В дом я пускать его не собираюсь. На лестничной клетке. Все правильно, ребята. Самый лучший вариант. Не на улице, нигде, на лестничной клетке. Там же не слышно, там эха нет, и звук практически не распространяется, да, вообще. Привет. Люди с работы с этого пришли, никто же отдыхать не хочет, все хотят эту вашу ебаторию слушать. Привет. Че трубки мои не брала? Зачем? Как зачем? Я переживаю за тебя. Ты переживаешь? Почему же? Что с Викой лобзался? Мне Артур все рассказал. Что? Он тебе рассказал? Я тебе звонила, ты не брал трубки. Я позвонила Артуру, и он все сразу мне сказал. А ты что, лучше, что ли? А что я лучше? Когда срок был, когда ты залетела. А этот срок был, когда мы вообще были в ссоре. Я думаю, что это вообще не мой ребенок. Неадекватный. Рот закрой свой, иди к Вике обратно свой. У меня нет слов. Меня расстроило, что я этого человека выбрала по жизни, а он мне такое заявляет. Алло? Я рассказал, то, что я там с Викой что-то делал. Ты друг нашел. С Викой у меня даже вообще ничего не было. Ну, я Просто ничего не было. пиво попили, пообщались. А это... Просто я взял, по губам поводил и все. Проникновения не было, значит не измена. Все правильно. С потрохами меня Молодец. сдала. Молодец. Ну так а что она меня в ступор поставила, у меня вылетело и все, что. Да и сами, по сути, виноваты. И вообще кого-то в свои ссоры впутывают. Пусть между собой сами разбираются. Утром я Такой проснулась шнырь. от острых болей внизу живота. Неужели стресс может отразиться на здоровье моего малыша? Мне страшно. Как спалось? Ох, жутко. Здорово. В каком месте-то? Внизу. Это надо, значит, к врачу записываться, ехать. Поехали. Собирайся тогда. Хорошо. Погнали. Мне очень страшно. Во-первых, за здоровье ее, за ребенка, потому что она постоянно на нервах, на нервах. Я не хочу говорить маме о том, что Арсений мне изменил, и это отразилось на моем здоровье, потому что это только подтвердит мнение родителей о том, что мне не стоило заводить это. Ребята, вы, кстати, не против того, что я кушаю во время просмотра? Я просто, если честно, как бы вроде как не культурно, потом с другой стороны думаю, мы здесь все свои. Вы также кушаете, когда это... Да, не проглотила, значит не изменяла. Молодец. Вот, девочки наши в чате пишут, молодцы. Вот, слушай, вы не против? Если не против, лайк поставьте на видос. Я просто знать буду и в комментариях напишите, скажи, Лех, кушай все подряд. Да, я всякие вкусности буду кушать. Очень хорошо, очень хорошо. Мне очень такая идея нравится. Мне, не знаю, мне прям заходит. Отношений с ним. Сколько тебе недель? Знаете, кстати, что еще заходит? Но это слишком будет, да, гениально, если сейчас я вот скажу. Чат, как вы считаете? По-моему, это слишком гениально будет. Но заходит, кстати, заходит. Я вчера на что, на Манчестер, по-моему, я залил или еще на что-то. Зашла, кстати. Да, в первом комментарии, значит, в описании, да, заходишь. Там есть ссылочка на проект Линяги, на котором мы сейчас играем. X1 High Five, да, заходите тоже там, да, вместе по это. На ВК каждый день играем, да. Вот. И вот как раз вот на наших оранжевых партнеров. Да, это слишком. Это гений. Да, оранжевый партнер, да, там заходишь, там сейчас фрибет для всех, для тебя, для меня, для старых, для новых пользователей. Зашел раз, опа, там раз, до 3000, да, мне пятихатка выпала. Мне пятихаточка, да, выпала. Поставил на любой спортивный, киберспортивный, опа, а там чик и проиграл. Ну и как бы и проиграл, и хер с ним. Да, а если выиграл, то все. Да. Ну или кто хочет, может просто зарегистрироваться, меня поддержать. Спасибо вам, господи. Я вас скоро порадую. Да. Вам понравится. 16 недель. Что делала вчера? На фоне полного благополучия лежала и заболела? Нет, я очень... Таскала что-нибудь? Нервничала? Нервничала. Нервничала сильно? Да. Ну, может такое быть, да. Но это не опасно? Не. Мы все расцениваем как угрозу прерывания беременности. Мы назначим сейчас определенную терапию. Но, тем не менее, не скакать, не прыгать, беречься, не жить половой жизнью, не таскать тяжести, не нервничать. Поберечься. День беречься. Хорошо. Особенности подростковой беременности заключаются в том, что у них... Доктор медицинских наук.
если что. В гораздо большем проценте случаев возникают все те осложнения, которые, в общем, возникают и у взрослых женщин. Плацентарная недостаточность, анемия, угроза прерывания беременности, преждевременные роды. Когда врач сказал о выкидыше, я очень испугалась, потому что Главное, чтоб матка я была очень дрожу в ребенком. тонусе. Но это Сеня треплет мне нервы. Ну как я могу не нервничать? Арсений за эти дни ни разу не написал, не позвонил. Может, это и к лучшему, меньше повода для стресса. А шопинг с мамой поднял мне настроение. Ируся, а где Сеня? Что он к нам давно не заходит? Он мне изменил. А почему ты молчала мне? Я не хотела тебя расстраивать. В себе держать и переживать – это тоже не дело. Еще это не все. Он сказал то, что это вообще не его ребенок. Он его не признает. Он что, вообще, что ли, чтобы близко возле нашего дома его вообще не было. Я после этих слов его никогда не прощу. Я надеюсь, ты тоже. И я считаю, что свидетельство о рождении его тоже вписывать не надо никак. Это уже закон решит, а не ты, очкастая. На самом деле, как бы, если у тебя доченька ведет гулящий образ жизни и шляется по клубам, и сама об этом говорит, то, что очень любит менять половых партнеров, то оленем-то тоже как бы быть не надо, да. И можно поинтересоваться. Да, если бы она сидела у тебя дома, примерная девочка, и учила уроки, тогда как бы здесь вопросов бы не было. Но так как она у тебя... Майами Бич! Давай! По косарю. По косарю коктейль. Да. А у Арсения зарплата косарь в день. В день. Она раз один коктейльчик выпила и все. Если это не его ребенок, он считает. Я тебя услышала. Как так, если она с тобой только гуляла, и тут еще и ребенок не от тебя, я бы ему язык оторвала и Ты бы еще да. кое-что. После разговора с мамой я ей пробку поняла, не хочешь что она моя заколотить? поддержка. Я смогу поделиться с ней любыми проблемами и даже не париться об этом. Ну да, это другое. Как у вас дела с Арсением? Давайте батю еще надрочите. Не хотела тебе говорить, но он сказал, что ребенок не от него и, грубо говоря, выставил меня. Он что, вообще такие слова говорит? Где ты его нашла такого? Помойте, походу. Я, короче, в шоке. Сначала сделают, а потом отказываются. Из-за этого мне было плохо. Мы с мамой ездили в больницу. Я еще раз говорю, никто не обращает внимания на то, что она гульбанила по клубам. Вообще, постоянно. Никто про это сказать не хочет. Я просто, так, пользуюсь случаем. Провериться. Вроде все хорошо, но сказали меньше переживать. Я не знаю, я его когда тут встречу, я не знаю, я его... Да я-то да. Кружку помой лучше. Наверное. Я не знаю, я не знаю, слов не могу подобрать, что сказать. Что, теперь он еще на меня свою семью повесил? Еще и внука кормить, да? Любовь, да? Любовь зла. Уже чаяния не хочется. У меня желание поучить, чтобы он знал, что за спиной Иры всегда стоит отец, который может постоять за нее в любое время. Я перехвалил этот выпуск. Папа спросил у меня адрес Сени, чтобы с ним встретиться и поговорить по-мужски. Я сначала не Алло. хотела давать, но с другой стороны, почему я одна должна выслушивать претензии про то, что мы повесим ребенка на шею родителям? Всё Я правильно. дала адрес, а еще решила доказать папе, что сама могу обеспечить себя и ребенка. Я стала брать по 2-3 клиентки в день, чтобы заработать на вещи для малыша. Представь, Сеня на днях сказал, что это не его ребенок. Да ну, как бы хочется сказать, что ты какая-то шляешься типа везде. Так оно и есть. В начале выпуска вы сами говорите, что она шляется, как шаболда по этим клубам. Непонятно там, с кем она там это. Что? Ну, судя по всему, да. Ну офигеть, это просто. Да, в конце концов, какой он отец, когда ни копейки ничего не приносит. Хотя знаю, что у нас будет ребенок, и это большие затраты. Я уже вот... Куда он сейчас должен приносить что? Какую тебе копейку он приносить должен? За 2 недели заработала на комод ребенку. Чтобы отвлечься от работы и предательства Сени, Комод, кстати, в первую очередь надо всегда покупать. Не коляску, не пеленальные столы, не кроватку.
Комод. Будешь в комоде на веревке его зимой таскать. Вика предложила сходить в клуб. О! Я отправила маме смс-ку, что пойду к Вике. На самом деле тусить. А у нас что, врачом теперь прописано беременным по клубам шастать? А у нас что, лицо у кого-то белобрысое лишнее? Ну ты с кем ее этот обжимался? А тебя что врач прописал? Мужиков у беременных уводить? Твой Сеня сам мне написывает, если ты не замечала. А ты что вообще подошла? Сказать о том, какая ты... Почему же? Вся тусовка говорит о том, что ты залетела от левого чела и хочешь просто на Сеню его повесить. А мне какая выгода? Ну, квартира как минимум. Ты нормально? Пу-пу-пу. Про квартирку-то мы и забыли. Аня, А тебе-то что надо? ты как разговариваешь вообще? Она беременна, ты подходишь, тебя должно это вообще О! еще чудом. Срывай с нее вот так вот! Срывай сразу одежду! Срывай! Давай! Зараза такая. Бассейн сыкрой, срочно, срочно бассейн сыкрой и камера. Давай. Ну ты как? И все, Не что знаю, ли? мне что-то поплохело. Пойдем? Пойдем в туалет хотя бы. Что это за клуб, где одни малолетки? Что происходит? Что это за клуб? А? Так и вот теперь понятно, кто сильно напевает. О том, что ребенок не от него. Ой. Все будет хорошо. Ну не совсем, это друг кончил. От переживаний у меня опять начал тянуть живот. Я вынуждена попросить папу забрать меня из клуба. Заходи, гуленая. Объясни мне одно, что тебя несет по этим клубам? Ты подумай о себе, о ребенке. Я думаю. По клубам думаешь, да? Вообще. Тося, успокойся, пожалуйста. Она имеет право немножко отдохнуть. Уже много прав, вот уже подолки Всё, принесла. Реакция папы для меня абсолютно предсказуема, но я благодарна маме, что спасла меня. Вот мы с вами и встретились. Добрый. Дальше что? 21 век на дворе. Бить будешь. Фатальная ошибка. Что там дочка моей нервы трепет? Что терплю? Ну что терпишь, что там ребенок не твой? Ну, потому что она нагуляла в клубах. Нагуляла в клуб, она с тобой встречалась? Ну, она бегала в клубы. Ну, бегала, это не значит, что бегала в клуб. Что, дурак? В клубе, значит, нагуляла. Мне знакомые сказали. Вот, там были вместе. Что, с ней. они свечку держали, что ли, твои знакомые-то? Ну, походу, держали. Ты еще больше кому-то веришь, чем дочери моей? Да! Да, ну я твою мать, да! Потому что она по клубам шлялась, да! Да, верю другим людям, да. Ну, получается так. Ты ко мне в дом приходил, дал слово, что... Ты пришел, ты что, Аль Капоне? Будешь заботиться о Ире, о своем ребеночке. Что, твое слово пустяк, что ли? Так она сама... Помните, как эта реклама с водителем BMW? Сам на себя плюнул. Это просто, это... Гулять. Да, гулять, да пошел ты отсюда. Мы встретились, душевно пообщались. Я надеюсь, он мой разговор понял. Ну, вообще, молодняк может и обидеться. Ну, вы знаете, Руса. И аргументированно, кстати, обидеться. ДНК-тест сделаешь с дочкой вместе? Что я имел в виду? Я понимаю то, что он отец, но его дочка там погуляла, а он-то не знает. Я ему пытаюсь это все объяснить, но ему по барабану. Да, я дал ему слово. Думаю, то, что это мой Плюс 3 ребенок, года. но сейчас я сомневаюсь, Поехали. из-за этого не сдержал это слово. Просто смешались в кучу кони люди. Половина беременности позади. Живот заметно вырос. Сегодня второй скрининг. Мы с мамой идем в поликлинику узнать Сотрудник, состояние прекрати, не и было пол такого. малыша. Это все вранье. По сердцу вопрос. Сотрудники KFC, между прочим, самые культурные. Да, Бургер Кинга и KFC. Никогда такого нет. Во время задержания как происходит? Раз. И главное, всегда камера. Видел, как отключается? Вот когда забегают все эти сотрудники KFC, там вот этих вот, ну, вот этих ресторанов, да, разных.
Они когда в дом доставку счастья приносят, они раз сразу влетают туда, и раз от радости как бы камера, ну от эмоций она раз сразу и гаснет. И главное, все культурно, все никогда нет ничего. Все спокойно, все культурно. Нет, бывает то, что люди там где-то могут там немножечко там от неожиданности, конечно, да? То есть там раз и там упасть, где-то немножечко поцарапаться, но ничего. Что? Ну, камеры, ну, техника, все. Нету. Ножки, видим? Да, вижу. Стопочки. Абсолютно нормальный, здоровый малыш. Без патологии и маркеров хромосомных Матка в тонусе аномалий. или нет? Матка Можете, как? пожалуйста, не говорить полно, записать в конвертике. Не вопрос. Все сделаем. Ох. Правильный ответ на половой вопрос кладу в конвертик вам. Пожалуйста. Хоть мы с Сеней больше не общаемся, я не хочу лишать себя праздника. Я задумала устроить гендер-пати, куда позову всех своих Идите нахер родных, с этим и мы гендер-пати. вместе узнаем, мальчик у меня или девочка. На заработанные деньги я заказала в праздничном агентстве фейерверки и фотозону. На вечеринке собрались мои родственники и близкие друзья. Сеню я не позвала, но решила в соцсети в прямом эфире поделиться этим событием. Поэтому, если Арсений захочет, то он это увидит. Я знаю, что все пришли познакомиться со мной. Я еще совсем крошечный, всего лишь 20. Какое же это ублюдство. Боже. Это ужасно. Я вам клянусь, это ужасно. 1 неделя. Но я уже чувствую и слышу твой Матки все заплакали. голос, мама. Ты вообще Раньше, кстати, помните, в старые давние времена нанимали этих плакальщиц, которые плакали на похоронах, на свадьбах, там, на поминках, на всем подряд. Ну, отдельная профессия была, да. Вот здесь то же самое. Просто чисто прийти слезаторию запустить. мне самая лучшая. А откуда звук идет, Мама, скажите? я тебя очень люблю, сильно-сильно. И жду нашей встречи. А сейчас давайте узнаем, кто я. Какое же это ублюдство. 5, 4, 3, 2, 1! У меня вопрос, а если бы девочка сейчас не синенькие, а розовенькие бы вылетели, вы бы как реагировали? Как-то по-другому? В чем смысл? В чем смысл? Я еще раз спрашиваю этого пати. Кто-нибудь напишите мне, пожалуйста. Как по-другому бы реагировали? Сука, шабаш! Что происходит? Что за ужас здесь творится? Что это такое? Там кирпич, что ли, кому-то прилетел? Что происходит? Хотели мальчика, вот получайте мальчика. Эмоции зашкаливают, потому что папа и я это очень понятно. хотели внука. Я очень рада этому. Эмоции просто невероятные. Все как положено. Хотелось, чтобы был внук, и сбылось. Я просто в шоке. Я сразу говорю заранее всем потомкам, всем своим внукам, детям, можете клипануть это и раз и навсегда оставить. Вот сегодня 21.09, 24 мне было глубоко насрать. Вообще просто кто родится, мальчик, девочка, у моих детей мне вообще плевать, честно говорю. Вот кто будет, тот будет. Я буду рад всем. Мальчик родится, мальчик, девочка, девочка. На гендер-пати сразу говорю, не приду. Это самое конченое, что может быть. А туда можно только с огнеметом прийти, больше ни с чем. Это ужасно. Это можно просто, чтобы просто здоровые дети родились и все, больше ничего. Кто, не важно. Я любить буду всех, поверьте. И мальчиков, и девочек, и всех детишек. Мне не важно кто. Внучат. Я скажу, все здоровы, все, молодец. Вот, ну, это обычно тогда. А вот это вот гендер-пати, это вы там вот отпразднуете там в дурдоме где-нибудь. А мне такой не надо. Я тебе не верю. Я счастлива. Потому что у меня будет мальчик. Кого? 5, 4, 3, Даже мурашки слезали.
Пацан будет. Мне кажется, что это все-таки мой ребенок. Ну, а ты не думал тест ДНК сделать там, например, нет? ДНК? ДНК. Ну, слушай, мне кажется, да, не помешает ДНК тоже сделать. Ну, что, прям подтвердить точку финальную. Да. Хорошая идея, спасибо. Поздравляю с сыном тебя, братан. Я, конечно, рад, что Братан. сын показал по гидропатии. Возьми на ротан. Я, конечно, чуть-чуть еще сомневаюсь, то, что это мой ребенок. Артур... Я вас еще раз, дебилов, спрашиваю, а если бы дочка была, ты бы как бы тоже бы, ну, уже не сомневался? Как это работает? Как пол ребенка сказывается на ваше... дал мне гениальную идею насчет ДНК. Гениальная Мне кажется, идея. Это очень хороший выход с данной ситуации. Но я вижу, что Сеня поплыл, что он хочет семью. Ну, вообще, как бы чисто по-человечи, а что такого? Ну, если, хорошо, возникли вопросы, там, мать гуляла, ну, сделайте. Но семью надо заводить тогда, когда ты на 100% уверен, что это твой ребенок. Поэтому, Какой же лицемерный. ДНК надо делать 100%. Серьезно. Я рада, Просто. что у меня будет сын. Пока не могу определиться с именем. Вечером вдруг пришло сообщение от Сени. Он попросил меня выйти в подъезд. Наблюдал за трансляцией гендропатию. Я очень рад, то, что у нас сын. Вот те цветочки от меня. Это же не твой ребенок. Но я вот чувствую, то, что это мой ребенок. Я хочу его воспитывать, я хочу ему дать свою фамилию. Но чтобы было бы спокойнее, тебе и мне, нам надо сделать ДНК тогда. Иди. Просто-напросто испортил весь праздник. Мне были неприятны его слова. Человек, которого я выбрала, В чем проблема это сделать? Там берется 2 мазка, просто вот так вот раз, ваточкой, и все, по-моему, если я не ошибаюсь. которого выбрала строить семью. А в чем проблема? Я начала говорить про ДНК. Я изменился, я не отказываюсь от ребенка. Я просто прошу ДНК сделать. Почему она не может сделать мне навстречу? Я это не понимаю. Неплохо поговорили, кстати, ребят. Молодцы. Я продолжаю работать почти каждый день, но мне это делать все сложнее. Спина отваливается уже после первой клиентки. Но я хочу еще немного продержаться, чтобы заработать побольше денег, потому что теперь я точно уверена, что никакой помощи от Арсения не будет. Как дела? Как беременность? Да у меня все нормально. Насчет беременности не знаю. Только поругались. Мы вот с Артуром посидели, посчитали срок ее начала, и мы тогда с ней вообще были в ссоре. С Артуром вот посидели. пошло какое-то, не знаю, ощущение, то, что это, возможно, вообще не мой ребенок. Я ей предложил сделать ДНК, но в итоге она меня букетом отлупила. Да и правильно сделала, Сень. Ты откуда такие мысли про ДНК? Ты, получается, просто своего ребенка бросаешь. Так же, кстати, как и сделали твои родители. А ты точно человек, кто помогает Сене по жизни? Кстати. Я просто... Я даже комментировать это не буду. Ты передумаешь и как-то по-другому себя будешь вести? Мне кажется, не стоит сравнивать меня с родителями, я не такой прям, как они. Ну а почему ты не такой, как они, если ты поступаешь все так же? И кто тебе вообще надоумил на эту мысль с ДНК-то? Артур. Ну ты Артуру там тоже передавай, пускай он там завязывается с этими мыслями дурными. Ты лучше Иринку-то возьми, да и найди маму свою. Съездите с ней к ней, пообщайтесь. Пускай она тебя поддержит. Ты поймешь хоть каково должно быть отношение матери к ребенку. И ты сам поймешь, что такое семья вообще. Да что ты, черт побери, такое несешь? Сергей Леонидович меня отругал. Я не пойму, в этот момент сценарист просто вышел куда-то покурить, что ли? Что произошло? Что это такое? Поставил ему голову на место. Я, возможно, реально себя так веду, потому что у меня самого нету семьи, которые любили друг друга все. Нету примера. Я хочу с Ирой поговорить. Я разобрал все полки на место и буду карабкаться, выбираться, чтобы меня любимая простила. Сеня пишет мне каждый день слова извинений, но я на них не реагирую, потому что не могу простить ему ни измену, ни сомнения в отцовстве. Чекай, батя высунется. Можешь выйти? Это Не угадал. настолько серьезно. А, очень серьезно. Пожалуйста. Подожди, дай соберусь.
Цветы только не давай. Я общался с Главное, не воспитателем. роза. Мне кажется, что я вот так Всегда, ребят, когда спорный момент, покупайте хризантемы, они помягче. косячу. Запомни. Мы ругаемся. Я неопределенный. Но что у меня нету примера никакой в жизни. Допустим, то же самых родителей. То, что Там на фоне там кого там на фашистского терьера что ли спустили. у меня их никогда не было. Я не знаю, что такое, когда вместе живут муж и жена, и как детей воспитывают. И вот я думаю найти своих родителей. И очень прошу, что ты со мной поехал. Поверь, ты у меня самый дорогой человек в мире. Кроме тебя у меня вообще никого нету. Люблю тебя. Господи. Помните в Санта-Барбаре это? Арка это. Я реально справлюсь. Поверь мне, пожалуйста. Ты самый мой дорогой человек в мире. Я без тебя никто. Вот это лишнее было. Ты чего плачешь? Съездим, поможешь? Люблю тебя. Ребята, я вас очень прошу, предохраняйтесь, чтобы мы новые серии не смотрели. Предохраняйтесь, пожалуйста. Правда, я вас заклинаю, чтобы вот это ерё дабы не было. Вот за место всего вот этого ребята могли просто гулять, отдыхать и учиться и радоваться жизни. Серьезно. Я сказал те слова, которые никому никогда вообще не говорил. До этого у меня не было вообще мысли как-то саму даже приезжать, знакомить кого-то, но ты именно тот человек, который я готов познакомить и саму увидеть свою маму. Я ему дала второй шанс, потому что, не знаю, люблю. Простила пред, последний Я раз. верю в то, что он изменится. Через год, когда разойдетесь. К родам готова? Пока что ничего не купила, но заказала. Какие у тебя ощущения? Организм изменился. Непередаваемое кардинально. ощущение. Я только вот сплю, ем и все. Че у тебя с Сеней? Как дела? Объявился. Объявился? Весь город наблюдает за отношениями. Что с Сеней? Первый вопрос, что с Сеней? Ты в итоге собираешься его прощать или как? Ну вот дала шанс. Я не хочу опять, чтобы ты мучилась, страдала, думала о нем, где он, что он, а он в это время на стороне гуляет. Какой же это змеиный клубок. Ох, я не хочу, чтобы ты страдала и мучилась. Ведь лучшие подруги. Я не хочу этого. Ну, а сейчас время пройдет, посмотрим. Мне кажется, Сеня и правда изменился. Он заботится обо мне. Пока родители на работе, он пришел ко мне в гости и принес фрукты. Я еще не до конца ему доверяю, поэтому говорить маме с папой, что мы снова вместе, рано. Ты как день пришел? Да нормально, общался с воспитателем. А я общались. Насчет родителей, где они живут. А когда поедем? Завтра или послезавтра, думаю. Хорошо. Че, как там животик? Стучится? Не животик, а там твой ребенок. Я знаю. Че ты ржешь? Нормально. Пока не пинается. Давай ешь винограда. Ну, надо витаминки. Вот в этой ситуации любой звонок в дверь... Ой, до слез. Любой звонок в дверь не предвещает ничего хорошего. Кто бы ни пришел сейчас, это какая-то бимба будет. Если сейчас к ней кто-то пришел, это будет просто вообще разрыв всего. Поехали. Приехали. Что делать? В окно прыгай. Здесь невысоко, 8-й этаж. Спланируй. Да, он возьми, говорит, пакеты, одеяло, все, полетели. Арабская ночь. Вы в окно прыгай. Первый этаж, ты чё? Быстрей. Ее отец мне пообещал ноги вырвать. Но я и сиганул. А что дверь неправильно закрыла? Не можем своим ключом попасть. Почему так долго не открывала? Спала. Ну что так стучите? У тебя все хорошо? Да. Еще раз. Спала. Ну что так стучите? Вот! О, вот
он мой хороший. Возродим носки сандали. Что? Носки сандали. Вот она, сила наша богатырская. О! Вот они, носочки. На сандалике. Уф. Ох. У тебя все хорошо? С куфедроней. Мало того, что нас родители чуть не Это спалили, он еще и окно просто. мне разбил. Я замяла эту ситуацию тем, что я сказала, неосторожно открывала окно. Ну и родители мне поверили. Питер. Так, не гони на Питер, нормально. Сегодня волнительный день. Позвонил Сеня и сказал, что вечером его мама ждет нас в гости. Как себя чувствуешь? Переживаю. А к матери сначала нельзя было съездить? Ну, типа, сначала с ней какой-то, если он захотел контакт, а потом уже привезти эту. Майами Бич. Привет, мам. Да, Сеня, заходи. Здравствуйте. Здрасте. Твою мать. Пойдем знакомиться? Здрасте. Олеся Юрьевна. Ирина. Очень приятно. Пить что-нибудь будете? Не, не будем, Может, спасибо. чайку? Не. У нее бланш под глазом. Спасибо. Че это, блин? Давайте чайку немного держать. Ну, пожалуйста. Нет, Да-да. спасибо. Ну, она будет точно моя невестка, я тебе честно говорю. Ой. Но мы не с пустыми руками пришли сюда. Она будет точно твоей невесткой, потому что она беременна от меня. Все хорошо. О, звучит как тост. Ты помогаешь? Все? Делаешь? Да. Не бухайте никогда, ребят. Ни девчонки, ни пацаны. Это просто жесть. Это просто жесть. Это... День. Она же маленькая сейчас. Чуточку. Алло. А, там зубной состав тоже Он тронулся. хороший. Он борец. Причем я уверен, когда она не бухала, она была очень красивой. Ну, точнее, боец. Тяжелое было детство у него, наверное. Почему Сеня в детском доме оказался? В школу не ходили. Я разрешила им сама не ходить в школу. Потому что учителя себе оценки сами ставили, которые воспитывали их и преподавали. Папа нас оставил, потому что очень плохо сделал. Я ни копейки ничего не просила. Но вот это у тебя будет мужик. Такой мужик будет. Я... Сделай ее счастливой, пожалуйста. Я тебя очень прошу. Обожаю водочные слезы, это вообще тема. Она того достойна. Я вижу. Ты ее первый раз видишь. Маменька, не обижай. Тем более ты мужчина. Мои хорошие. Можно. Мои детки. Сладкие, хорошие. Честно. Ай, хорошо. Всегда буду звонить. Я думаю, сын на меня обижается, что в детском доме тяжеловато было. Да нет, конечно, не обижается. Как можно обидеться? Вообще нет. Мне отрезал голову все это осознавать. Был случай, когда мне Сеня спит лишним. Потрясающе. Когда в детский дом забрали. Ну, все уже позади. Теперь он будет сам папой. Будет также переживать. Будет ответственность у него. Мне хочется, чтобы мать изменилась. И сам я меняюсь. А когда родственник... Алкоголизм самый главный, надо только который лечить. Подарил мне глаза на этот свет. Такой ведет образ жизни. Очень мне обидно. Я помогу, чем смогу. Главное, чтобы у него инициатива была. Теперь я понимаю, почему она Здесь скрывает, надо лечить но, только. несмотря на это, мама есть мама. Она все-таки не потерянный человек. Если она ради своих детей не изменилась, то, может, ради внука изменится. Начался третий триместр, а я все еще работаю. Накопилась усталость. Но сегодня вечером, после последней клиентки, у меня так прихватило спину, что я долго не могла заснуть. Мы с мамой утром пошли к врачу.
Он сказал, что так проявляется переутомление и рекомендовал отложить работу. Я знаю, что работать нельзя, но с другой стороны, я не хочу, чтобы меня отец постоянно попрекал деньгами. Ира, мама звонила, сказала, что к врачу ездили. Что случилось? Рассказывай. Да спину тянуло и живот болел. Что врач сказал? За чего это может быть? Переутомление, надо бросать работу. Конечно, бросай. Ты работала. Не хотела на шее у тебя сидеть. Дурочка моя, ты подумала, что я тебя попрекаю по поводу денег? Извини меня. Я тебя поддержу деньгами и всем, чем смогу. Можно сделать так, чтобы у меня старший остался в 4 классе и младший в саду, чтобы я вот эту потом не разгребал. Я очень не хочу. Я очень не хочу. Это же просто трэш какой-то. Это у меня и так полголовы седой. Я не хочу вот это разгребать. Я серьезно, это нет. Не хочу. Воспитаем. Для меня, как для отца, никаких денег для нее не жалко. В этот момент я почувствовала себя маленькой девочкой спасибо. в защите у папы. На следующий день папа предложил вместе поехать в магазин, ведь для сына еще ничего не куплено. Выбрали? Точно? Идем, плачусь. Не, только после рождения Почему? внука. Придется. Потому что заранее нельзя покупать. Плохая предмета. Пап, ты серьезно пришел, чтобы я посмотрела и обломать меня так? Почему обломать? Сейчас пойдем, забронируем. Это в папином духе. Всегда какую-то и подкинет. Обломал меня с коляской, с одеждой, со всем. До рождения нельзя ничего покупать. Потому что... Ну, здесь вообще отец правильно все говорит. Как бы, ну, типа, вы можете посмотреть, можете там забронировать, допустим, там внести предоплату и все. Это, ну, типа, кто там в приметы не верит, не знаю. Если не соврать, я не помню, как у меня было. Но я точно помню, что вот одежду на ребенка, все остальное, мне кажется, вот в самый какой-то последний момент покупали. Потому что это типа... Ну, это плохая примета. Это все можно купить вот этот период, когда она лежит по в факту. больнице. Что, дефицит, что ли? Она родилась, а она там, сколько там, 2-3 дня в больнице лежит. Ну, пойдите, купите за эти 2-3 дня прям. Вы уже выбрали, вы прошлись, она одобрила, сказала, да, мне вот это надо. Все, прошелся, бам-бам-бам-бам-бам. Все, сейчас доступно. Ну, лучше перевздеть, В да. самый последний момент все сразу Я один жду навалить на ДНК-тест. себя и все искать, покупать. Поэтому я считаю, что... Кто ждет ДНК-тест плюс бред. чат? Несмотря Или лайк. на суеверие папы, я втихую заказываю вещи для сына на маркетплейсах. Хорошо, что я откладывала деньги. Ира! Общаетесь? Общаемся. А что скрывала? Не хотела рассказывать. Хотела сначала разобраться, а потом уже сказать. Разобралась? Вот мы стали общаться, он изменился. И что изменилось? Раньше у него запретная тема была на родителей, он вообще ничего не рассказывал. А вот на днях он познакомил меня со своей мамой, рассказал о детстве. И ты веришь им? Но я ему решила дать второй шанс. Бать, не А перегибай. почему ты думаешь, что он тебя не обманет второй раз? Он же мне тоже слово давал, что тебя не обидит. Он поменялся, и это видно. Он готов ради нас с ребенком стараться. Ну, я не знаю, смотри сама. Любой твой выбор мы всегда поддержим с мамой. Какой бы он ни был. Пусть приходит. Хорошо. Гости. Я просто... Молодец. Молодец. Здесь молодец. В шоке то, что... То, что он не лезет, не разводит, никакую в уши ничего не говорит. Молодец здесь, бать. Папа верит ему так же, Молодец. как и я. И дает шанс на изменения. Я с этим ничего не могу поделать. Это ее выбор. Может, он понял свои ошибки. Нет, всё и правильно. заради своего ребенка. Здесь может, молодец. он Не стал ее не изменится, надрачивать, пойдет, ничего, пойдет. а- Но я хочу, чтобы моя дочь была счастливая. Я написала Сене, что призналась во всем родителям, и они ждут его сегодня вечером на ужин. Это вам цветочки. Спасибо. О, перцы фаршированные, вот эта тема. Ну что, присаживайся. Да не, я постою, спасибо большое. Ну, я хочу перед вами извиниться за то, что так поступил с вашей дочерью. То, что был неопределенный, забивал на все.
Вот, чтобы вот так вот прийти и сказать, яйца надо иметь очень серьезные. А наговорить ерунды или поступков сделать — это не проблема. А вот признать свои ошибки — это очень серьезно, если он реально так считает, что он ошибся. Извини меня, как бы. Это не то, что, знаешь, там промолчал, но и вроде как все забыли. Нет. Доводил ее до слез. Я последние 2 месяца уже изменился, нашел работу. Что за работа? Ну, через знакомых. У них объекты они свои сдают. Я у них там прораб. Ну и зарплата у меня очень хорошая. Уже в день 4500 получаю. Ну это вообще искреннее извинение или это просто так, слова? Бате бутылку забыл принести, дурак ты неумный. Матери цветы, детям мороженое, не забывай. Ты что такой бестолковый-то? Ну это надо знать. Пузыречек коньячку бы хотя бы привез. Ну ты чего? Расстраиваешь ты меня. Искренне все. Сейчас я готов реально за свои слова себе отвечать. И еще Пацан молодой хочу еще. вашей дочке сделать предложение. Ты выйдешь за меня? Квартира. Пополам, да. Ай, молодец, да. Ремонт, если там сделать, то можно потом на 2 просто подать, да и все, да. Ай, молодец, дочка, да, молодец. А ДНК сделаем? Ну давай, садись уже, если так уже. Конечно, ну за полхаты можно и голубцов поесть, да. За счастливый брак или за что-то? За семью. Что сказал семья? Вот, я думаю, завтра или послезавтра пойдем в ЗАГС, напишем заявление, чтобы до рождения ребенка уже стояла моя фамилия, что свидетельствует, что у него был отец. А после уже, когда уже Не, пацана в детдоме обучили. наш сын. И Всем этим. сыграем красивую, хорошую свадьбу. Ну, прям научили, прям Красиво эти. сказано. Надо выпить. Горько! Горько! Раз! Я думаю, что предложение руки и сердца – это Блядь. очень серьезный шаг. Такими словами вообще никто не бросается. Я сделал Ире предложение, потому что я понимаю, что это самый мой дорогой человек в мире. Наливай. Я ее очень сильно люблю. У нее прекрасная семья. Я хочу, чтобы у нашего сына была мама, папа, бабушка, дедушка, Не борщи. чтобы все были любящие и счастливы в этой жизни. Прекрати, остановись. Остановись, понесло. Понесло, прекрати. Сегодня у меня 3-й скрининг. Жаль, что Сеня работает и не сможет. Данкин, ты мне скажи, ты БД качаешь? Нет. БД прокачка идет? Фиксируется? Нет. А? Не слышу. Давай, я СВС прокачал, сейчас БД осталось, и все. И пойдем уже основу качать. Это мы за Ланейшн, не обращайте внимания. Сидит он. Пойти со мной. Оборотень. Мы видим, что внизу находится голова плода. А как правильно? Вниз, да? Вниз, по-моему. Лицо малыш закрыл 2 руками, к сожалению, не показывает. Если уберет руки, я попробую вам показать личиком. Это сердечко. Средняя мозговая артерия. Внизу. Такой, в меру упитанный. Привет. Привет, дружище. Вот видите, он меня послушал и показался нам. Красавец? Ля, губы какие! Щеки хорошие, отъел. Хорошие. Все хорошо, малыш отлично развивается. Никакие пороки развития, отклонения, в том числе и с поздним проявлением, не выявлены. Вес у нас тоже средний, обычный для этого срока. 2 килограмма с небольшим. Поздравляем! Вас тройня! Все отлично. Так, значит, тебе 3-4 недели. Когда ложиться вообще? Не, ну подожди, рано еще ложиться. Потому что кесарево сечение мы обычно делаем в 39 недель, если все нет каких-то других проблем. Угу. Все же обязательно кесарево? Ну, Ира, ты маленькая, и у тебя нет соответствия. Тут дело даже не в росте в твоем. Мы всегда смотрим на соответствие между размерами плода и размерами таза. Да. Но ты же сильно мелкая, поэтому да, кесарево обязательно. Это показание. Я переживала насчет шрама. То, что Таз широкий у вас? Нет, девчонки, кто смотрит? В чате смотрю. У вас таз как вообще? С тазом как дела обстоят? Таз имеется, нет? Широкий, нет кардана или такой? Как обычно? Скажи мне. Ну и что-то там где-то торчит? Нет, немножко, хотя бы чуть. Торчит? Торчит, ладно. будет шрам. Но потом он меня успокоил, что он вообще будет маленький и незаметный. Сейчас там делают... Сеня! Сень, стой! О боже. Пена. О боже мой.
А чё я дозвониться до тебя не О, могу? боже. Ты что, меня в ЧС кинул? Ну, потому что вот у Иры забеременела, ребенок скоро будет. Я не хочу с ней больше ссориться насчет тебя. Ты интересный такой. То есть ты забыл про все, что между нами было? О, боже. Я хочу это все забыть, я хочу быть с ней и с ребенком. Твоя Ира тебе изменяет направо и налево, если ты не знал. Я в это не верю. Потому что она меня любит, я ее люблю. У нас скоро ребенок будет. Ты вообще... Ей от тебя только квартира нужна. Вся компания смеется над тобой. Похер вообще на компанию. Вся компания отколется и так, после рождения ребенка. Ребенок не твой, как ты не можешь понять этого? У тебя есть доказательства, что это не мой? А у тебя есть доказательства, что это твой ребенок? Нахер. Иди. Нет, нету. Я же говорю, Какой целью ты мне вообще это доказываешь? ну ты мне не безразличен. Чтоб ты с ней был. Я не хочу, чтобы ты выглядел лохом среди всей компании. Да похер на эту компанию, господи. Это три бота, 2 куколды. Какая разница на эту компанию-то? Прям вот такая у вас компания. Хорошо, пусть будет так, давай, пока. О. Когда она сказала насчет компании, то, что меня там засмеивают все, то, что Ира там нагуляла, я как повелся, я вообще не верю. Потом посмотрим в этой компании, у кого, от кого и что будет. Да, и будет ли С вообще. этими людьми больше вообще не хочу связываться. О! Я уверен, что это Вот ну, это правильно. ребенок, а Вика ведет себя как хочет то, что, чтобы я к ней вернулся, но мне на нее наплевать. Все правильно. О, Этой ночью я почти не спала. Не понимаю, что со мной происходит. в тонусе, матка, еще раз говорю. Болит? Да. Мать спит когда-нибудь? Нет? Или она что, как сова сидит? Спину тянет. Тебе плохо? Что-то выделяется, не знаю, может, вода отходит. Че, в роддом, может, поедем? Ты позвони врачу. Есть ли номер врача? Да, должен был быть. Алло, здравствуйте, Евгений Сергеевич. У меня спину ломят и выделение. Мне кажется, у меня воды. Это не воды. Это, скорее всего, выделение воспалительного характера. Воды так не изливаются. Воды, если изливаются, ну, значит, воды и воды. Их много. Купи свечки и начинай их вставлять дней 6. Если усилится выделение, Ладно, не буду. ну или прям плюхнет, то тогда еще звони. Если не поможет, выделения еще больше будут, то ехать в роддом. А так это нормально. Беременна 16. Мне, кстати, вот продюсера «Мама в 16» такая идея, очень хорошая идея. Я думаю, надо ее пролоббировать и поддержать, и донести ее куда следует, да, продюсерам. Вот мне подсказывают. Жаль, что это не компания «Цыган». Да, кстати, жду беременна в 16 из табора. Но это будет просто развал кабины. Я думаю, что если снимут про «Цыган», этот ролик наберет, я не знаю, ну, миллионы, миллиарды там. Ну, его посмотрят просто все. Да, все, кто только можно. И нельзя. Там не в 16, да, там, я не знаю, во сколько, в 12, в 13. Воспаление — Я это чувствую себя нормально. лучше, живот не беспокоит. Сегодня Сеня взял выходной, и мы пошли подавать Свечку вставь. заявление в ЗАГС. Хочу 2 платья. Хочу одно длинное, чтобы сначала в ресторане было, а я хочу уже короткое, чтобы потанцевать. Ага. Мы идем в ЗАГС, а я Чего еще раз? 2 платья? гоняю разговор с Викой, то, что она мне сказала, то, что она меня хочет развести на квартиру. А они, хотя реально живут на съемной квартире, и вот у меня мысли сейчас опять бегают. И вдруг я сейчас подпишу, а сын не мой. Чел, ты... Стой, подожди. Давай сейчас подадим заявление, а потом пойдем ДНК сделаем. Ты реально уже неисправим. Забери свое кольцо. Ну, если она так ведет, значит, Вика чем-то и права. То, что если бы это было не так, бы она попробовала меня как бы остановить, ну, согласиться. Почему она не может, я не понимаю. Мне, как девушке, неприятно слышать то, что это не его ребенок, так как мы с человеком строили будущее. Да губы его видно было. И если даже я гуляла или что-то еще, я Человек не позволяла дождя, себе реально. никогда ничего лишнего. В назначенный день родители повезли меня в роддом. Давай аккуратно.
Вот. У меня мать забеременела в 16, но отец любил маму. 33 года вместе. И забеременела после свадьбы. И любят друг друга. Вот, пожалуйста, ничего себе. Вот. Предстоящей вот да. операции я не боюсь. Так, подожди, солнышко, подожди, а то YouTube сейчас здесь... Так что по традиции, как всегда, немножечко подскипнем. Кто захочет, посмотрит все вот эти вот страшилки, вот эти вот, когда там... Я боюсь всего этого, там, роды, не роды, там. Все, родился, все хорошо, мальчик, да. Опять, кто эти люди? Я не ожидала, что на выписку придет столько дорогих мне людей. Я счастлива, даже несмотря на то, что отца ребенка в этот момент нет рядом. Мы Арсения в свидетельство о рождении не вписали, потому что он нам никто. Пока мы были в больнице, родители, как и обещали, купили для Марка кроватку и коляску. Все под контролем. После операции я быстро восстанавливаюсь. Пока я только учусь справляться с сыном. Мои родители мне помогают. Когда я устаю, они забирают Марка. Играют с ним, купают, гуляют. А кто имя ребенку дал? Приносят, когда нужно его кормить. Я Просто кормлю она? грудью, для меня это радость. Многие говорили, переходи на смеси, будет много свободного времени, можешь ездить куда хочешь, отдыхать, пить. Но мне лучше, чтобы мой ребенок кушал грудное молоко, потому что оно полезнее, чем эти все смеси. Мой малолетний ребенок оказался прекрасной матерью. Она стала более ответственной. Она стала мамой-мамочкой. У папы с рождением внука ушла агрессия. Я его не узнаю. Ну, сладенький. Не твой, мой. Марк для меня это все. Мое счастье, это моя радость, это, ну, я не знаю, это ангел мой. Из-за Марка в нашей семье произошла какая-то идиллия, сплочение, и я очень этому рада. Моя подруга Вика мне тоже помогает. Мы часто вместе гуляем с Марком. О Сене я уже месяц ничего не слышу. Не знаю, где он и что с ним. Конченый. А что там? Как с ней? Вот здесь он вообще конченый. Вообще не объявлялся. Может, все-таки сделать ДНК-тест тебе и пихнуть ему прям под нос? Ну, лишний раз что-то кому-то доказывать. И родила, назвали Марком. Она выкладывала в соцсетях фотографии его. Я просто смотрю фотографию, вижу, как ДНК. Я смотрю, просто вылезла копия моя. Все я как верил. Ну вот теперь надо как-то что-то разруливать все это. Да не, на него похож. Это 100%. Чисто его, ну, его пацан. Похож пипец. О, привет. Привет. Как роды прошли? Все отлично. Я по фотографии смотрел и просто смотрю, мой сын. И мне вообще ничего не нужно, никакие доказательства. Я виноват, то, что верил. У меня туман в голове. Ну, ты отказывался от него пару месяцев назад. Я понимаю, что ты мне не веришь. Что-то он долго очень думал. Давай ты мне сейчас дашь время. Ты последишь за мной. Если все отлично будет, то все так же остается. Обещаю, никого в жизни больше никого не будет. Никто не навредит нам, нашей семье. Я просто выслушала его речь и открыла дверь в будущее с его сыном. Смотрите, кого я привела. Помянем. Смотри. О, вау, вау. Ну, смотри на своего. Папа, смотри. Скажите честно, в этот момент бате денег дали, чтобы он его не это? Папа, держи. Но здесь очень грамотно сделали, здесь сделали счастливый конец. 100%. Все промолчали. Все промолчали. Это было очень опасно. Да не, вы что, это копия его, просто полная копия. Смотри, какой. На тебя похож тоже. Такой же. Раз стрим ждешь. Что такие, Марк? Я уверена, что никаких вопросов про ДНК и не может быть, потому что Да не, всё ну на там лицо похоже. очевидно. Да. Как говорится, результат на лицо. Пипец, но он вообще жесть на него похож. Ничто не в жизни мне не интересно. Вообще забей. Кроме Там, моей любимой там жены. просто... Не-не-не, И семьи там моей. тесты точно не нужны.
За свою семью все сделал. Там прям Какие бы копирка. у нас разногласия не Просто, были. да-да-да. конечно, нам Копировать остается. Ctrl-C, Ctrl-V. Ребенок это... Есть ребенок, у него есть мама, папа, и я не вправе запрещать отцу не видеться с малышом. Здесь очень много хороших, умных мыслей, на самом деле, доносится. Вот в этом выпуске. Кто бы там что ни чудил. Мы регулярно видимся с Арсением. Он помогает мне с ребенком. О, поехали. Я вернулась Уа! с уроком, чтобы восстановиться в институте. Сеня часто созванивается со своей мамой. Сегодня мы едем к ней, чтобы познакомить ее с Марком. Ой. Ты моя рыба. Она опять в говно. Ты моя сладость. Можно? Да. Иди ко мне. Иди ко мне, моя прелесть. Господи, Господи. Рыба моя. Только не урони. Куда ты его сажаешь? Уточка ты моя. Мама, куда ты его сажаешь на руку? Сын, спасибо тебе огромное, да? Иришка. Что с ней, господи, боже. Садила на руку. Опять в говно. Ты мой питон. Ему, кстати, не нравится, когда слово. Что-то не нравится, понравится ему. Марк и Арсений вообще одно лицо. Очень похож, ну прям... Да не, прям забей. Арсений в детстве. Я прям когда увидела, прям малыша. Прям... Это как у нас, я вам не рассказывал никогда? Ладно, ладно. Сделаю исключение. Ладно. Я такого никогда, правда, не делал. Если сейчас я найду... Пусть, ладно, это так уж и быть в истории будет у нас. Один раз покажу, один раз. Чтобы вы понимали, когда у меня отец приходил в школу, он приходил не так часто, там редко, да, он очень там вызывали или еще там какой-то кипиш. Там пару раз на родительское собрание пришел. Он, короче, знаешь как, ему говорили: о, вы сын Алексея, да? Ну, то есть там прям Ctrl-C, Ctrl-V, реально. Сейчас вы с другого вообще выпадете. Как это дальше развивалось? Как это пошло туда? Дальше. Именно вот. Как эта похожесть, она распространилась на следующие, так скажем, поколения. О! Не знаю, будет видно. Вот это вот. Я маленький. На севере. Здесь мне, ну, может, пару лет. Запомнили, да? Это вот прям такое вот. Что я никогда не показывал. Это я вот прям маленький-маленький, да. Вот. Во. Это отец, мать и собака. Собаку не помню, я слишком маленький был. Все, да? Пометили. Вот это тоже такая важная. Запомнили, да? Это я, если что. Прошло много лет. И появляется, сейчас покажу кто. Причем, знаете... Он очень резко начал, как сказать, когда меняться, и я такой смотрю, старые вот эти все фотографии открываю, такой, что-то здесь, короче, не то. Например, вот это. Вот это. Вот это. Мой старший сын. Здесь ему, ну, плюс-минус так же лет, ну, плюс-минус, да, как мне там. Ну, то есть это просто вот так вот прям взяли, скопировали. Это еще не все. Проходит еще немного времени. Вот, пожалуйста. Вот. А вот это младший. Вот, пожалуйста. Ему надо шляпу здесь было и перстень. Не хватило немножко. Вот. Если без шуток, то что-то мне подсказывает. К старшему я уже приходил в школу, мне сразу, мне со входа сказали: здравствуйте, вы, наверное, Алексей, да, вы вот Миши папа. Я говорю, ну, вообще, да. Я говорю, так оно, в принципе, и есть, да. Вот, сейчас, одну секундочку, здесь, сейчас. Здесь, где-то здесь из самого последнего, ну, чтоб вообще прям вообще все было хорошо. Это чтоб примерно были все одного возраста. Вот. Это вот все одного вот возраста, фотки. То есть, ну, чтоб я вот прям... То есть, понимаете, вот, когда говорят, вот, надо ли спрашивать или не надо за, так скажем, да, чей папа, тут бывают такие моменты, когда и не надо спрашивать. Так что как-то так. Продолжаем просмотр. Такой вот.
Немножечко такой личный архив, да. Прям аж вспомнила всю свою молодость. Это наш Сеня. Он вообще копия Марка. Маленький. Мне понравилось то, что ее реакция, то, что не а реально, то, что внука встретила. Но мне очень хочется, чтобы она изменилась, хотя бы ради внука. Ну, я скажу, что алкоголя не будет никакого места, если, конечно, нужна будет помощь. Это, ну, даже не оговаривать. Ну, кстати, может иначе это сын вытащить. не обидится и никогда мне не даст Из возможности алкогольного встретиться. этого трипа Ради может внука я готова вытащить. найти в себе силы. То, что было раньше, да, наверное, скорее всего, стрессы и всякие вот эти моменты. Я счастлива от того, что все закончилось, и мы вместе все. Если заторе. После знакомства с Конь сыном уранья, я сам Арсений переживал. тему ДНК больше не поднимал. Сегодня мы снова идем в ЗАГС, чтобы вписать Сеню в свидетельство о рождении Марка и подать заявление на регистрацию брака. Тем девочкам, которые оказались в такой же ситуации, я пожелаю, безусловно, рожать. Потому что ребенок – это счастье, который дарит каждый день улыбку. Предохраняйтесь! Предохраняйтесь! Все должно быть в свое время.